Ну вот у меня сырье. Там он еще, бутыль такая же. Значит, чистку производим ее. Это вот первак. Сейчас буду прогонять я на второй раз. Но, но, но. Чищу я ее на молоке. То есть вот беру 10 литров первое очка, у меня 40 градусов, уже как бы все готово. Продукт, все нормально. ну Там чуть меньше, чуть больше, там на градус на 2 я не, не рассматриваю варианты. Беру 4 литра молока на этот объем. Все это дело в бутылку смешиваю. И перегоняю. Ну, вот так вот и чистится на молоке. Вкус хороший все отлично, как-то вот так вот. Вот, ну, смотрим дальше, что получится. Сейчас я начну это дело заливать все. Так, сначала молочко завелю. И вот молоко заливаем. Это скажете, Саня. Саня, бред нам гонишь, не было там молока. Самогончик у меня вот это в банке чуть беленькая, ну потому что я слишком много огня дал, проморгал чуть-чуть, она закипела слишком сильно. И давай. Да, губ Парник. Выгнула чуть -чуть в парник. Брагу выгнала чуть-чуть сюда. Холодильник. И белая нагнала. Mm -hmm. Ну я не стал выливать, ничего так оставил. Ну смысла нет, что ведь на второй раз перегоняли. Что издеваться? Такая выгнулась, такая выгнулась. Я сюда и тельца смешал, и пласты. О, бах то почти Полный получился. Ну, 20 литров. Нет, поменьше. Поменьше. Вот, как-то вот так вот. Все. Сейчас я, значит, у меня здесь навешенный обычный быстрый перегон. Сейчас я, значит, вешаю сюда сухопарника, флейту. Ну и начинаю как бы... Э -э перегонять. Ну, смотрим дальше. Буду потихонечку показывать. Сейчас я просто выключу. Сейчас вот мне тут со стеклом возякать, крутить туда-сюда. Шланги настраивать. То есть вот так вот. Смотрим, смотрим. Все это дело прогрелось. Все пошло. Первые капли были молочные. Но это просто в баке такая была штука. А так все чистенько идет. О, бак соканул на Так, все нормально. Вот, сухопарник, вон оно пошло, процесс круговорота идет, видно, нет? Там это вода, я уже где-то в каком-то ролике показывал, что там 0 градусов. Все, и пошло по дефильматору. Вот они, такие колечки там внутри стоят и пошло сюда сюда это все дело все в холодильнике потекло в стакан ну значит здесь как бы нету этих ядов да как бы вот сказать то этого метилового спирта ну, на всякий случай грамм стоя сниму потому что это второй перегон грамм стоя сниму не знаю сейчас на запах попробовать Но да нет нормально пахнет нет такого не ни клея ничего нет не ацетона. Вот. Значит, значит, вот так вот все текет. Все идет, процесс пошел. Вот грамм стоп налилось. Сейчас я ставлю бутли туда. Температуру тут надо, главное, еще и подрегулировать. То есть не давать кипению большому, потому что иначе будет спениваться вероятность молока. Но у меня сухопарник, я этого не боюсь, и как бы мне все равно. В принципе, вот она стоит там порядка почти полная и все гонится хорошо. Вот, ладно, все. гоним в бак. Так, вот хотел добавить еще, вот значит по скорости выдачи можно регулировать температурой, да, убавить ее. То есть она пойдет дальше там капать потихонечку, не ручьем бежать. Ну, в принципе, у меня бежит сейчас 75 градусов. Бежит ручьем. Так я ее ставлю. Мне крепче смысла нету. Я все равно делаю на 45, на 48 градусов общую колму. Вот сейчас общая емкость это набежит. В ней будет 48 градусов. Для чего я ее делаю щепой дуба. Все это дело потом надолго. И все, и она так и стоит там потеряется 45 остается градусов не хватает то есть не надо мне ничего разбавлять ничего вот оно само так делается и все он тут красота все работает а. как бегут это дело красотище чем бежит то есть как-то вот так вот можно сделать, конечно, если хотите больше, можно делать очень маленькую температуру. Вот, тогда будет оно тихонечко капать. Вот оно пошло капать. Нет, сейчас еще в чем бежит, не, не скинулось вот еще. Но оно скинется сейчас, и оно будет потихоньку капать, а остатки воды, они будут сюда уходить в попарник как положено. А и все, и будет чистейшая продукция идти. Но мне этого не надо, поэтому как-то так. Так, ну значит пришел момент пробы снять. Сейчас он вот, стопочка наберется. Снимем молочную продукцию. Ну он, как я и говорил, оно много даешь к Вот они выкидывают. Вон он у молочный цвет получился. Ну как бы там-то мне все равно, у меня через деф... дефлегматор идет. И мне не страшно. у кого нет его, тогда надо температуру меньше делать, регулировать. Вот, и так вот, конечно, крепенько будет сейчас. Ну, ничего, сейчас заценим мы это дело. Сейчас, сальца, сольца помидорчиками. о, лимончика надо отрезать. Сейчас мы по лимончика отрежут. что это дело это крепенькое. Чувствую. Сразу сейчас меня на боковую ну, сейчас лимончика ну будьте здоровы на вкус спир с небольшим запахом коньячка э, самогончика Без каких-нибудь особенных затрат Создан этот самогонный аппарат, А приносит он, друзья, доход, Между прочим, круглый год.